Привет. Всем привет! Сегодня мы будем такой открывать самолет. И сейчас мы начнем его открывать. Давайте открываем его. Давай. Это что такое у нас? Это Лего. Лего такой самолет, который взлетает с воды. Да? Да. Прикольный. Давай, высыпай его. О, сколько много деталей. Что это за картинки? О, картинку давай открывай. Посмотрим, как его собирать. На пап. Ну, давай, открывай. И будем по порядку смотреть. Я тяну. Так, вот, смотрим. Вот так клади. Смотрим, первая картинка. Вот такую надо взять треугольную почти Вот штучку, это? да, и две белые Вот это? штучки. Нет, треугольная, вот какая, вот она. Да. И вот такие две белые штучки надо найти. Где две белые, найди. Так, Так, вот ставь. одна, вторая. По краям вот сюда. Вот так. Да, вот так. О. Да, вот так по краям ставь две штучки. Вот, давай сильнее прижимай. Получается? Да. Так, и вторую. Круто, вот. Теперь смотри, какую штучку надо. Вот такую. С палочкой посередине крепления. Где она, ищи? Так, а вот это вот снизу, смотри. Вот так вроде, да? Да, все. Теперь знаешь, что надо еще? Вот такая штучка беленькая, которая вот сюда прикрепляется. Вот такая. Переверни ее. Нет, переверни его. Вот так разверни. Так. И сюда вот такие две штучки желтенькие вот эти прикрепи. Вот сюда и сюда. А разную ставить? Папа, разную? Сейчас вот эту вот штучку надо вот сюда поставить. Это будет как фары. Вот это фары будут. А тут руль будет. Да, вот так руль. Это будет такой вот самолет у нас. Там будет пульт управления стоять, да? Вот же, смотри, видишь? Пульт управления, там руль. Теперь смотри, вот тут вот желтые колечки ставятся. Справа. Вот тут? Справа, Где, да. вот это? Вот сюда. Да. Да, только вот так вот чуть-чуть назад сделай. Вот так. Вот так. Как вот так? Так вот? Да, вот. Да, вот. Подожди. А с этой стороны надо такой как бинокль прикрепить. Вот такую штучку. Как? Вот с этой стороны крыла. Да. Это будет как двигатель такой. Теперь надо сделать снизу лыжи большие. Белые. Да, вот смотри, как они прикрепляются. Вот снизу под крыло. Видишь? Да, вот так. Вот, правильно. Чё? С краю самого надо, малыш. Подожди, вот. Вот тут прям с самого края надо прикрепить. Вот сюда. Подожди. Во. И теперь также с той стороны. Да. Нет, чуть-чуть подвинь вперед. Вот так. Да. Давай и крепи. О, смотри, какой уже получается. Круто. Давай вот так соберем детальки в одну сторону. Самолет, да? Вообще. Поставь его пока. Поставь пока сюда вот. Да. У меня
если не больше самолет. Смотри, какой Смотри, какой уже получается, да? самолет. Теперь смотри дальше, Владимир, что делает. О, там еще что-то было. Всё, теперь Белая деталь. да. Теперь Забыли надо... ее, да? Вот теперь оранжевый его в такие нужно. Вот один... Как вот так? Вот так, смотри, вот так. Да я понял уже. Нет. Вот так. Смотри, как надо. Смотри, дальше, Вова. А вот это вот так. Давай прикрепи. Вот как на картинке здесь. Смотри. Сделал, молодец. Переворачиваем страничку давай. Нам чуть-чуть осталось, смотри. Да. 8-я. Теперь крылья будем сверху делать, смотри. Нет, да, вот так. Наоборот, Вова, наоборот. Подожди, не торопись, не торопись. Вот так крыло. Вот этой белой сначала надо скрепить. Давай, вот так белую прикрепи его. Там у тебя двигатель, что ли, отвалился? И кольцо отвалилось, да? Давай двигатель поставим. Может, перевернуть его надо? Да, вот так. Во. Во, молодец. Теперь крылья давай. Нет, не так. Вот сюда. И второе. Нет, подвинь. Вот так, да, ровно сделай. Вот. Да, закрепил. Да? Теперь смотрим дальше по картинке у нас. Вот, смотри, хвост белый. На самом конце, да, вот так. Так. Аккуратно только придерживай, чтобы все не развалилось. Ой, молодец. Теперь смотри. На хвост вот такой белый. Наоборот, только переверни. Да. О, настоящий хвост теперь получается у самолета. Смотри, как мы сделали. Подожди, еще не все, Владимир. Теперь двигатели на крылья. Видишь, вот такие? Вот такие серые, да, штуки. Над крылья, на крылья. Вот смотри, где на крылья. Чуть-чуть сдвинуть надо. Вот. Да? Вот так. Так, и с другой стороны такое же. Да, еще сдвинь, еще сдвинь. Нет, да, во, давай, прикрепляй. Вот, умничка, вот. Подожди еще. Теперь смотри, что надо, Вова. По краям крыльев, вот здесь смотри, видишь? Вова, смотри сюда на картинку. Сигнальные огни вот такие, смотри, зелененькие. Да, такие огоньки сигнальные по краям. Так, один сделал, молодец. Второй. Получается? Давай я... О, получилось, что ли? Молодец, подожди. Теперь что нам надо сделать? Теперь вот такие штучки надо поставить, вот как здесь на картинке. Как так? Да? Нет, вот так вот на двигатель. Нет, наоборот. Наоборот, да, вот так. Да, вот так ставь. И вторую с той стороны. Получилось. Поставил? Нет, надо вовнутрь был. Вот сюда ближе. А теперь вот эти вот треугольнички вот сюда надо поставить, чтобы ровненько было. Вот смотри, как на картинке, видишь, треугольничек.
Вот смотри, вот так тебе удобно смотреть? Вот. Да. Да. Вот такие треугольнички, да. И нет. Надо, чтобы ровненько вот так гладко было. Смотри, как вот. О, да, правильно. Да, вот так вот. Ты вообще молодец. Ты правильно делаешь. У меня нет. Так. Теперь винты давай ставь. Пропеллер. Куда ставить? Пропеллеры вот сюда вставляются и сюда. На двигатель пропеллер вставляется. Придерживай крыло, да, и вставляй. Во, один пропеллер готов. Во. Второй давай. Ставь второй пропеллер. И будет у нас уже почти готовый самолет, Владимир. Останется только человечка потом собрать. Нет. Да? Поставил второй, что ли, уже? И вообще быстрый парень. Что у нас, готов самолет, что ли, получается? А это запасные, наверное, детальки. И человечка давай собирай. Где тут у нас схема, как человечка собирать? Вот он, смотри, давай и соберем вот такого. Вот он. Видишь, у него жилетка, шапка. Давай голову ему одевай. А не, подожди, Вов, сначала жилетку сверху одень. Сними башку. Жилетку сверху надо одеть. Дай теперь ты. О, а теперь голову давай. Знаешь, что Примерно. Ну, теперь шляпу ему сверху. Оливия. Эмма. И готов самолет. Водитель готов, пилот. Теперь пилота за руль. Че, пилот не становится, что ли? Руки ему надо поднять. Поверх ногами. Вверх ногами. Это вот как привозы. Нормально. Во. А, задом наперед. Голова, что ли? Да. Нет, ноги. Ноги задом наперед. Отрывай ему ноги. Да, и переверни. Не перевернул, Вов. Не перевернул же. Вот так. Нет, вот так. Вот так. Да. Да. Все, теперь его надо за руль давай сажать. За штурвал. Вова-на. Ну все, Вова. Показывай, что собрал. А ты не заказал? Ну, крутой у тебя получился самолет, который взлетает с воды, да? Давай посмотрим его. Ну-ка, смотри, какой прикольный получился, Вова. Эмма. Как на картинке. Владимир. Это же бренд. Ну как, сегодня мы будем со самолетом. Всем пока. Пока. Ставьте лайки. Погромче. Пока-пока. Погромче. Всем пока.